побоксируй. Бокс, бразы ускоряет решение вопросов. Сложно без бокса, а с боксом все просто. Он годен для каждого пола и роста. Понятен в Берлине, Москве, Сарагосе. С навыком бокса ты в супербоссах. Гладишь котов и собак против боссов. В свет выбираешься с форсом. Конфеты берешь у чужих и гуляешь без спроса. Под разноименную ногу акцент удара выше, нежели под одноименную ногу, потому что здесь более амплитудно приносится масса тела. Сегодня мы продолжим разбирать апперкоты. Тайну этого коварного удара расскажет нам чемпионка мира по кикбоксингу, чемпионка Европы по боксу Светлана Андреева. Вместе с ней мы разберем апперкот на шаге. Стойка у нас примерно ширина плеч. Когда мы вышагиваем левой ногой, у нас примерно такая же, может, буквально на 5, 6, 7 сантиметров больше. Познакомимся с азами ближнего боя. Здесь мы либо входим через уклон, да, по печени, тем самым подшагиваем к своему спарринг-партнеру. Или если бьет там, к примеру, боковой, мы делаем нырочек, входим в ближнюю дистанцию и уже отсюда начинаем бить. И научимся правильно тренировать удары. Но перед тем, как начать, мы хотим поблагодарить людей, которые помогают нам делать мастер-классы. Они пожертвовали деньги на развитие проекта, чем оказали неоценимую помощь. Мы не знаем имена всех, некоторые люди представлялись никами. Но мы назовем их, потому что страна должна знать своих героев. Сергей Жукотинский, Александр Зверев, Алексей из Приморского края, Николай Старшинов, человек с ником Гапарчи, человек под ником Визан. Друзья, огромная просьба, если вы сейчас смотрите этот видеоурок, пожалуйста, свяжитесь с нами по адресу привет@наорехи.com. Вас ждут диски со всеми нашими уроками в хорошем качестве, без рекламы. Прикольные боксерские футболки и бонус. Какой бонус? Пусть это будет для вас сюрпризом. Отдельное спасибо хочется сказать основателю и администраторам из группы «Я люблю бокс», которая находится в социальной сети ВКонтакте. Наша признательность вам не имеет границ. Вы наши информационные спонсоры. Вы делаете бокс доступнее. Ну, а теперь все тренироваться. В прошлый раз мы научились бить апперкот с места. Пришло время разобрать его на шаге. Побоксировал на все 100, а завтра важная встреча? Не расстраивайся. С гелем Бодяга Форте от синяка не останется и следа. Механизм образования синяка очень прост. Во время удара происходит сдавление сосуда, он рвется и кровь вытекает в окружающие ткани, образуется гематома. Она сдавливает нервное окончание, появляется боль и отек. Чтобы гематома рассосалась, необходимо улучшить кровоток и активизировать обмен веществ в месте удара. Гель Бодяга Форте от торговой марки «Семя здоровья» прекрасно справится с этой задачей. Частицы кремния, входящие в состав препарата, стимулируют работу сосудов. Благодаря легкому покалыванию они вызывают дополнительный приток крови. Метаболизм в клетках усиливается, и в работу вступают так называемые спящие сосуды. В итоге продукты распада гемоглобина быстрее выводятся из организма, и синяк проходит за считанные дни. Отхватил, захвати. Гель Бодяга Форте торговой марки 7 нот здоровья. Спрашивайте в аптеках вашего города. Не имеет противопоказаний, одобрено Минздравом России. Свидетельство о государственной регистрации 005 70 68. Итак, технику апперкотов на месте мы освоили. Пора переходить к ударам на шаге. И здесь у нас есть два варианта. Крюк снизу можно бить под одноименную и разноименную ноги. Под разноименную ногу мы, когда шагаем правой, бьем левой, и наоборот, вышагиваем левой, бьем правой. Под разноименную ногу акцент удара выше для меня, да, нежели под одноименную ногу, потому что здесь более амплитудно приносится масса тела как бы с ударом, нежели когда мы бьем под одноименную ногу. Тут больше напрашивается, наверное, только часть тела, 50% удара, да, там как-то вот, я не знаю, менее как-то удобно и менее как-то эффективно, нежели когда мы бьем под разноименную ножку. Бэм отсюда, левая под правую, правая под левой. Светлана совершенно права. Удары под разноименную ногу, будь то прямые, боковые или апперкоты, гораздо мощнее классических. Дело в том, что пробивая их, мы сильнее вкручиваем корпус.
Кстати, великий нокаутер Джек Демпси в своей книге «Взрывные удары и агрессивная защита» советовал новичкам учиться бить удары именно на падающем шаге. Давайте теперь разберем технику ударов под разноименную ногу. Стойка у нас примерно ширина плеч. Соответственно, когда мы вышагиваем левой ногой, у нас примерно такая же, может, буквально на 5, 6, 7 сантиметров больше. Стойки на уровне плеч. Значит, левая ножка у нас в полуобороте, потому что если мы будем при ударе бить, к примеру, правый снизу и разворачивать левый носок, мы обречены на завал и на абсолютный проигрыш, потому что вот тем самым вот этот вот заворот левой ноги, он играет своего рода стоп. Как только мы его разворачиваем, все, мы повалились, мы уже как бы со собой не контролируем. Вот. Значит, под разноименную ногу. Мы делаем такой же шаг, какое у нас расстояние от левой до правой ноги изначально в стойке. Абсолютно такой же шаг делаем. Ширина плеч. Ничего придумывать не надо. Ширина плеч вперед, ширина плеч. Вот мы бросаем, шагаем, вернее, правой, бьем левой. И наоборот, шагаем левой, бьем правой. А потенциальная сила, то есть, которая в кинетическую переходит, она у нас в итоге от чего берется? От того, что мы просто делаем движение вперед, от того, что корпус подаем? Вращение. Вращение от бедра все идет. Тут шаг просто у нас идет на сокращение дистанции. Вот. А основа у нас как была, так и остается. Если мы бьем, к примеру, правое, соответственно, у нас присутствует правое бедро и правая как бы сторона спины. Вот. А шаг, он просто делается для того, чтобы сократить дистанцию, войти в дистанцию, подойти к своему спарринг-партнеру. Чтобы все проконтролировать, там, говорить это в сантиметрах, в дюймах, это смысла нет. Да, я объясню это проще. Когда мы пробиваем, у нас противоположное плечо, свободное плечо, параллельно бьющему. Вот это полноценно. Смотрит на прямо на соперника, то да. есть оно, грубо говоря, перпендикулярно мне, да? Да. Повторим все еще раз. Удар снизу левой рукой шагом вперед правой ногой выполняется следующим образом. Из положения боевой стойки толчком носка левой ноги выполните небольшой шаг вперед вправо правой ногой. Одновременно, разворачивая туловище слева направо и слегка приседая вниз, выполните ударное движение левой рукой снизу вверх. Ноги в этот момент выпрямляются. Широко шагать не надо. Правая нога выносится вперед на ширину плеч. Левая стопа прочно стоит на земле. Правое плечо в конечной фазе удара находится под углом 90 градусов к противнику. Правый апперкот с шагом вперед левой ногой начинается с толчка правой ноги. В этот момент мы делаем небольшой шаг левой ногой и переносим на нее вес тела. Одновременно с этим разворачиваем туловище слева направо, слегка приседая вниз и выкидываем правую руку снизу вверх. А как насчет ошибок? Хочешь ошибок? Их есть у нас. Сейчас Светлана все нам расскажет. Слушаем внимательно. Ошибка какая распространенная может быть? Когда мы шагаем, к примеру, вправо, бьем левой, мы раскрываемся. Мы как бы не находимся вот в этом полусогнутом состоянии, нет вот этой обтекаемости в плечах. Значит, смотрите, еще раз, под разноименную ножку бьет правый, значит, тут обязательно сломаться чуть в животе, да, чтобы поймать вот эту обтекаемость. И собраться. То же самое правой. Бьем правой, шагаем левой. Но здесь вот даже у него распространенная ошибка, когда правая нога, видите, как близко у него расположена к левой. Этого не должно быть. Правая нога должна быть от левой, ширина плеч. Тем самым будет более устойчивая стойка. Когда мы прячем правую ногу за левую, площадь устойчивости маленькая, начинаем заваливаться, падать. Тут, конечно, как бы с опытом все вот эти моменты, они контролируются и как бы стираются у новичков. Вот сейчас более-менее как бы динамично, потому что он еще сам новичок, поэтому его как бы надо еще контролировать и корректировать. Вот так, хорошо. Вот так, отлично. Отхватил, захвати. Гель Бодяга Форте от торговой марки 7 нот здоровья. Теперь пришла пора поговорить об ударах под одноименную ногу. Левый апперкот с шагом левой ноги носит в основном тактический характер, и можно начать атаку или остановить идущего на вас противника.
Левая рука, она ближе к сопернику. Соответственно, тут все делается через шаг. Там, прямое, сбоку. И тот же самый удар снизу. Конечно, делается через шаг. Вызываешь, уходишь. Либо идешь вперед, атакуешь, развиваешь, уже бьешь. То есть, получается, это такой тактический прием, который не преследует цели свалить или что? Подойти, наверное, больше. Вот. Но есть, конечно, такие спортсмены, опять же, это больше относится к высоким, которые акцентируют на жестких джебах, одиночных прямых, левой причем рукой, вот, там, также боковые, и также снизу. Есть этот коэффициент, но он небольшой. Техника левого апперкота с шагом левой ноги выглядит так. Из боевой стойки толкнитесь правой ногой, сделайте небольшой шаг левой ногой и перенесите на нее вес тела. Одновременно с этим разверните туловище слева направо и ударьте левой рукой снизу вверх. Впрочем, поскольку этот удар носит тактический характер, в некоторых случаях его техника может слегка меняться. Раз, да, ударил, оп, ударил. Опять же, мы можем как бы оставить кулак в таком положении, можем развернуть, что тыльная сторона кулака смотрит на соперника. Вторая рука обязательно на защите. Значит, обязательно при ударе бьющее плечо должно защищать подбородок. Не должно у нас плечо опущенного, как многие спортсмены делают, они не вставляют плечо. Вот они бьют, а подбородок открыт. Подбородок торчит, все, плечо опущено, не вставлено. Соответственно, уязвим спарринг-партнер или соперник. Если он тут правильно вставляет плечо в момент удара, ставь плечо, вставил плечо, вторая рука с обратной стороны, все, у нас наш хрустальный треугольник, он закрыт. Хрустальное место, борода. Откуда берется сила удара? Падают не от сильных ударов, падают от неожиданных ударов. Поэтому, где кулачок находится, вот отсюда и бьем. Вот находится он в этой точке, значит, он отсюда и бьет левой. Значит, отсюда он и бьет. Находится правая рука на подбородочке, значит, он оттуда и бьет. Бьют за счет чего? За счет разворота плеча и бедра. Пошел, еще раз. Вот так. Соответственно, опять же, шаг, соприкосновение носка с полом и акцент удара, он должен быть одновременно. Вот у меня носок касается, конечно, делает свою фазу, да, на полу. И, соответственно, конечная фаза соединяется рука-нога. И одновременно, оп, у меня кулак достигает цели. И это все должно быть одновременно. Нет такого, шагнул, а потом ударил. Но это, опять же, это ошибка новичков. В связке с другими ударами апперкоты на шаге представляют серьезную угрозу. Сейчас мы покажем вам несколько серий, которые помогут вам в ринге. Шагаем правой, бьем левой. Вот так. Это шаг. Ну и, соответственно, здесь добавляется боковой снизу. Также на шаге заходит, опять снизу заключительный удар. Еще раз пошел. Пошел. И снизу, боковой, снизу. Вот это под разноименную ногу. Вот. То, что касаемо одноименной ноги, одноименной руки. Ну, это просто как бы шагом вперед, спровоцировать, уйти. Пошел. Спровоцировать и уйти. Двигается в стоечке спортсмен, раскачивайся, двигается, вторая рука на защите. И пошел. Оп, да, с вызовом. Быстрее. Так, да, и быстро. Вызов, уход. Можно даже длиннее. Можно тут, что касается левой руки, не обязательно ее разворачивать, бить именно, чтобы тыльная сторона кулака смотрела на вас. Вы можете вот элементарно так же ударить. Вот, не разворачивая перчатки, прям четко вот она летит, перчатка. Пошел. Да. Вот так сразу, шагом одновременно. Доставать. Вот так. Вторая рука на защите. Вот. Шагом. Вот так. Поднять. Приподнять, остановить своего спарринг-партнера. Правый апперкот с шагом одноименной ноги в боксе используется редко, слишком большая дистанция. Велик риск пропустить встречный удар. В основном правый крюк снизу идет в ход уже на ближней дистанции. Его бьют из фронтальной стойки. Давайте сначала поговорим о том, как лучше всего войти в ближний бой, а затем разучим фронтальную стойку. Ход в ближнюю дистанцию, соответственно, с дистанции, если спортсмен атакует там прямыми, боковыми ударами, здесь мы либо входим через уклон, да, по печени, тем же самым подшагиваем к своему спарринг-партнеру, или если бьет там, к примеру, боковой, мы делаем нырочек, входим в ближнюю дистанцию и уже отсюда начинаем бить. Вот. Здесь, естественно, надо попасть под удар своего спарринг-партнера.
под прямой мы сваливаемся, если под правой прямой мы сваливаемся, бьем по печени, тем самым заходим, зашагиваем в ближний бой. Вот. Там под левой прямой то же самое, под левой прямой мы тоже сваливаемся и тоже здесь заходим как бы через боковой, через удар снизу, через нырок. В любом случае через атаку спарринг-партнера своего. Через прямой, через боковой. Он работает одиночными, да, прямой. Я подставочки делаю, раз левой, раз правой работаешь. Да, и вот я уже с дистанции отсюда раз подставляю руку, да, там два подставляю. Оп, отсюда ухожу и начинаю бить под правую руку. Захожу по печени, уже развиваю. Впрочем, ждать, когда соперник ударит... Впрочем, ждать, когда противник ударит себя сам. В принципе, теоретически, я изучал теорию вероятности в университете. Теоретически. Вырубить себя сам. Какая вероятность есть? 1 миллионная. А другая школа бокса ориентирована на то, чтобы противник заболел. Вышел больным таким уже. Просто бери готово. Секрет мастеров. Ладно, все серьезно. Впрочем, ждать, когда соперник вас ударит, вовсе не обязательно. Можно поступить хитрее и спровоцировать его на атаку. Дергаешь своего спарринг-партнера, вызываешь на атаку, естественно, там он как бы начинает вытягивать левую, где-то немножко можешь наоборот, вот подними руки, немножко где-то обмануть, подать голову ему под эту правую, тем самым, типа, на, бей, поддаю я тебе, там, да, там как-то 95% ведутся, начинают бить. А ты-то понимаешь, что у тебя задумка ударить по печени, ты подаешься, вот я тебе подаю, ты, соответственно, как бы начинаешь атаковать, я тебе подаю, ухожу и бью по печени. Для работы в ближнем бою классическая стойка не подходит. Будет удобнее бить, если ваши ноги будут стоять на одной линии. Такое положение называется фронтальным. Что такое ближняя дистанция? Это когда перчатки касаются друг друга. Вот это ближняя дистанция, когда тут уже идет плотная работа, тут уже идет перенос массы тела с ноги на ногу. Все, тут только фронтально. Удобнее фронтальная стойка. Может, конечно, кому-то удобнее из классики работать, но как бы я предпочтение всегда давала с как бы фронтальной стойки. И оно как таково распространено, что во фронтальной стойке больше используется в ближнем бою. Следите за положением локтя во время удара. Он должен находиться перпендикулярно земле. И стараемся бить без замаха. Тут самый главный момент, я же еще раз повторюсь, кулак над локтем, локоть под кулаком. Все, вот мы должны бить. Тут, соответственно, тоже мы подсаживаемся, если мы бьем справа, мы чуть подсаживаемся, переносим массу тела на правую сторону, заряжаемся, бьем. Если мы бьем левой, то же самое, также уводим амплитуду массы на левую сторону и отсюда также бросаем. Опять же, еще раз повторяюсь, самый главный момент – это не оттягивать перед ударом руки, не сигналить своему спарринг-партнеру. Вот где находятся кулаки, все, отсюда и бьем. Если мы начинаем отводить, тем самым мы удлиняем вот эту вот длину удара, соответственно, по времени. Доля секунды очень как бы играет большую роль. Поэтому где кулачки находятся, нокаутировать можно из 5 сантиметров. Так, по бороде много не надо, четко включить бедро, корпус и все, на этом все заканчивается. Поэтому я еще раз говорю, переносим массу тела на правую ногу, бам, пробиваем правое, тем самым отводим противоположное плечо. Потом сваливаемся на левую ногу, бам, и вот пошел у нас с переносом массы тела, с переносом массы тела, с переносом массы тела. Вы быстрее расправитесь с противником, если будете чередовать удары в корпус и голову. Более-менее там думающие боксеры, они прижимают как можно плотно локти к корпусу, чтобы не пропустить по печени, вот, и поджимают, естественно, к подбородочку. Но если идут акцентированные удары по корпусу, хочешь не хочешь, у спарринг-партнера твоего начнет съезжать локоть, потому что если мы будем засаживать в область печени, печень как бы штука такая, она как бы не совсем приятная. Тут начинает немножко сползать локоть, чтобы более как бы ниже опустить, чтобы менее уязвима была печень. Тем самым открывает бороду, что как бы тоже не есть хорошо. Вот. Поэтому если пробиваем сюда по печени, там одиночный удар пробили так, что соперник сакцентируем, и мы видим дырку, ну можно даже не смотреть, а просто уже как бы те моменты, которые производятся у боксеров в бою, они рефлекторные.
Вот. Иной раз он даже не видит, а просто как бы так, как он отрабатывал, и мышечная память наложилась в подсознание, все, вот она и выдает картинку. Печень, и тут же на голову переводит. Второй момент также очень хорошо используется, когда пробиваешь по печени, акцентируешь его на защиту печени, и вот здесь тем самым страдает вот эта вот наша золотая середина. Очень также бам-бам, и уже отсюда пробиваешь, либо то, что бьет Костя Дзю, он бьет по печени, отводит и пробивает в подбородок. Ну, либо в голову, или в нос, зависимо, насколько как бы наседает спарринг-партнер. Когда научитесь бить связки в ближнем бою, усложните задачу. Каждый последний удар в серии пробивайте на сайдстепе. Наши постоянные зрители знают, что такое сайдстеп. Сделав шаг в сторону, вы провалите противника и окажетесь у него за спиной. Отличная позиция для новой атаки. Когда мы работаем вблизи, тоже хороший момент, когда мы начинаем это делать со смещением в сторону, заходя тем самым за плечо соперника, ставить его в неудобное положение. Потому что с этого положения нам хорошо разбивать всю защиту спарринг-партнера или соперника, а ему не совсем удобно через плечо атаковать своего соперника или спарринг-партнера. Но тут, естественно, надо завязывать связку. Уходишь снизу, добавляешь, и тем самым закручиваешь за плечо. Более-менее думающий спортсмен, он в любом случае будет разворачиваться, вставать в удобное положение для удара. Я более если показать на примере, тут начинаешь заходить в сторону, заходить за плечо и поднимать снизу. С боковым захожу, к примеру, кому как удобно, да, там левша, там он наоборот с правой, правша, он с левой, заходит с боковым за плечо и начинает здесь поднимать в подбородок. Ну и вдогонку ловите еще один эффективный прием – левый апперкот с шагом назад. На отходе бьют удар снизу, так, с дальней дистанции, практически выпрямляя локоть. У него назначение какое? Пугнуть врага, который пошел на встречу? Ну, естественно, когда соперника, там, к примеру, дернул, вызываешь соперника на себя, он делает полшага, соответственно, тут его начинаешь подлавливать, встречать, либо останавливать этим ударом. Но тут, естественно, напрашивается добавка. Ты чуть поднимаешь, если ты попадаешь четко в подбородок, да, к примеру, вот так, поднимаешь чуть в подбородок, и уже как раз тут напрашивается на правый прямой. Подсдернуть чуть подбородочек и уже непосредственно правым прямым пробить в подбородок. Отхватил, захвати. Гель Бодяга Форте от торговой марки 7 нот здоровья. Как бить апперкоты, теперь вы знаете. Осталось познакомить вас с защитой от этого удара. Смотрим внимательно и запоминаем. Когда бьется правый снизу, там можно правый снизу пробивать. Делаем подставочку, вот четко разворачиваем перчатку, в подставочку ловим ее, да. Потом второй момент есть, просто мы смыкаем, если тем самым защитить вот эту нашу золотую середину. Здесь, естественно, подставляем локти, предплечье. Вот он бьет снизу, пошел, бьешь, там по корпусу. Вот я четко раз локтями подкручиваю, защищаясь локтями. Где-то подставочки. Вот это элементарные варианты, проходящие защиты от апперкота. Потому что я говорю, он такой сам по траектории удар самый сложный, поэтому здесь что-то придумывать. Ну и в конце урока мы расскажем вам о специальном упражнении, которое развивает работу ног, ведь именно с них начинается удар в боксе. Методика, которую вы сейчас увидите, проверена десятилетиями. На ней выросло несколько поколений высококлассных спортсменов, побеждавших на соревнованиях мирового уровня, включая Олимпийские игры. Мы всегда начинаем работу с новичками с элементарных вещей, чтобы спортсмен понял, что от него хотят, да, какие мышцы и что присутствует в момент удара. Мы ставим его на подоконник. Там, к примеру, разницы нет, левая нога на подоконнике, либо правая. Тем самым попеременно начинаем заставлять на опорной ноге вращаться, отводить противоположное плечо. Потому что когда ты ставишь новичков на две ноги, с ними трудно работать. Потому что им трудно совладать с собой, чтобы бить, к примеру, правой рукой, крутить правую ногу, не взаимодействовать левой. Они начинают крутиться на двух ногах. Поэтому на этом моменте очень много времени уходит.
Поэтому мы делаем проще. Мы прям разделяем левую сторону и правую сторону. Это вот что начинается. Вместо подоконника в качестве опоры можно использовать все, что угодно. Стул, стол, ну или канат ринга. Примерно как бы выглядит так, да, вот он начинает бить правый снизу, еще раз, вращается как бы, да, оптимально на ноге. Тут заставляем отводить противоположное плечо, тыльная сторона кулака смотрит на соперника, локоть под кулачком, кулачок над локтем. Все, плечо вставляется к подбородочку. Пошел. И пошел. И вот они вот так отрабатывают. Сначала на одной ноге, потом на другой ноге меняют ноги. Пошел, поменял ножки. И также пошел. Вот целый раунд он бьет сначала одной рукой, бьем, а не стоим. А потом второй. Как бы все вот эти моменты, они должны происходить синхронно. Левая нога, левая рука, правая нога, правая рука. Вот стоят, они накидывают. А мы уже как бы корректируем. Конечно, там не вставляется плечо, не сохраняется вторая рука на защите. Где-то они там не совсем понимают, как надо вращать и отрывать ногу. Как бы вот именно вот на этом первоначальном моменте нужно как бы уделять тренеру как бы больше внимания для спортсмена. Ну что, на этом все. Будем заканчивать. В следующем выпуске мы планируем поговорить очень подробно о тактике ближнего боя, разобрать это как следует. Не пропустите. Пока! Бокс, бразы ускоряет решение вопросов. Сложно без бокса, а с боксом все просто. Он годен для каждого пола и роста. Понятен в Берлине, Москве, Сарагосе. С навыком бокса ты в супербоссах. Гладишь котов и собак против борцев. В свет выбираешься с форсом. Конфеты берешь у чужих и гуляешь без спроса.